приступаем к установке рулевого демпфера на Sobel 4x4. Это вот такой демпфер RIF. На самом деле он очень похож на амортизатор, но это не амортизатор. В комплект входят кронштейны. Вот, еще один кронштейн. Еще один кронштейн. Очень много еще входит в комплект. Все, что необходимо. Больше ничего нет. Заберите у меня это. Рулевой демпфер выглядит вот так. Устанавливается на рулевую тягу. Не дает рулевым колесам резко изменить свое положение при наезде на кочку или на какую-то неровность. Спасает и рулевое управление, и ваши руки. Пошли ставить. Наклоняется человек, тыкнется моя машина. Вставляем среднее положение. Это положение ровных колес в среднем положении демпфера. Вода стекала? Вода, ничего страшного, грязь установлена. Демпфер установлен, теперь, по идее, управляемость должна улучшиться, особенно на бездорожье. Но все покажет практика, и, конечно, я об этом чуть позже расскажу. Поехал испытывать. На этом все.